Так, друзья, время нас пожимает, поэтому мы сейчас перейдем на нашу рубрику "Чудово трика" события минувшей недели, одиозных событий минувшей недели. И первое у нас, как раз, касается выплат, а именно в городе Киеве в районе Болонь, на улице Майорова 1 собрались люди, которые требовали, которые были наблюдателями от партии регионов, которые требовали деньги, которые по... членами комиссии требовали деньги, которые им пообещали. Давайте посмотрим, как это все происходило. Кто раздает? Ну, наверное, партия регионов. А вы яку участь брали? Членом комісії была. Бу, е, під... відпад... За танка! Пропусти ее, блин, подія дів! За ты ее що... держишь! Отходи давай! О, О, що? О, О, що? О, був, така, зарплату Від кого? Від партії регіону. А за що? За вибори. Хочу домой! Ну, от, друзья, что мы видим, да? ну, вот, собственно, друзі, що ми они куда Вони куди йдуть виплати вот, Чесно бюджеті, кажучи, мені сумно, що така велика кількість людей просто пробачте, продала свій голос от за цих там, 30 срібних монеток. А, але потім всі будуть говорити, задавати питання, чому ми так погано живемо. Тому, що, ну, вот, тому що, от, ви, от конкретно ви, тих, кого зараз показали, тому що ви працювали на партію регіонів на цих виборах. Ну, давайте двигатися далі. другий номер. Это... От я футбольний болельщик, і мене як футбольного болельщика в матчі Ліги Чемпіонів Некоторые действия некоторых игроков донецкого шахтера. не значит, что вот я болею там за Киев. Да, я болею за Динамо Динамокив, но в Еврокубках в Еврокубках. Вы просто какой-то сказать? Нет, я просто болею за Киев, но в Еврокубках я болею за украинские команды. Неважно, кто играет. Я болел за Донецкий шахтер. Понятно. Давайте посмотрим, что такое фэрплей по мнению донецкого шахтера, некоторых его игроков. Ну вот я хочу сказать, что вот в футболе есть такая вещь, как фэрплейт, честная игра. Вернули мяч, по идее, вот это Адриана, игрок Донецкого шахтера, по идее, он должен был мяч отдать. В футболе, я не скажу, что это не принято. Это просто верх. Но и вот стояли игроки, самый, самый, самый. Да, стояли игроки, они пропускали мяч, но нашелся второй игрок Донецкого mm -hmm. шахтера Ники Степаненко, который все-таки решил играть в футбол. Для меня и для всех, вот я очень много читал комментариев в, в сетях, в различных, и в интернете, и в социальных сетях, там, в том же интернете. Это неприемлемо, это не спортивное поведение, но... Да, ну правда, восторжествовалось Что, да. За, за минуту забили второй мяч. Ну, потом, да. Ну, дело ну, такое. Восторжествовало. Восторжествовало, не восторжествовало, дело не Нельзя так поступать. Нельзя. Это не спортивно. Не, ну я согласен. Я да. не знаю, какие там установки дают кому. Может, люди посмотрят. Адриана тут же сходил на наши избирательные участки и подумал: Хэ -хэ, а я тут сейчас тоже я так. Же же. Донецк. Ну, я же, да, у нас же так можно. Ладно, двигаемся дальше. И э, третья наша тройка это не очень веселое событие. Но тем не менее, это акция протеста ультрас Динамо. Вот того знаменитого дела Павличенко. Э, Павлюченко о том. Э, Ну, вони вважають, що ні законно. Ну, По це люди, яких обвинуватили у вбивстві ну, судді Шевченківського да, да. районного суду Зубкова. Там дійсно, ну, принаймні, так як ну, знаєте, я стараюсь не коментувати справи, які я не знаю, але те, що я знаю із ЗМІ, що там дуже-дуже багато нестиковок у цій справі. Дуже багато. Ну, давайте подивимось, як проходила ця акція. Партийная акция, цены, ценная... это политическая акция по сути. это говорит о чем, что люди не верят в правосудие, в, в принципы. Да. Ну вот, друзья, вот я хотел бы призвать объединенную позицию. Видите, это не партийная акция, это просто обычные люди, обычные футбольные болельщики. Они вышли, они поддержали человека, которого считают неново осужденным, двух людей в частности. Ну что ж, вот тот пример сплоченности, которого так не хватает в нашей стране, я считаю.